Слава Господу. 12 глава от Иоанна, 17 по 22 стихи сегодня читаем. Я проповедую сегодня на теме «Ой, весь мир идет за ним» и восклицательный знак в конце. «Ой, весь мир идет за ним». Это тема. Теперь будем читать 17 стиха по 22. Разве вам не интересно слушать такую проповедь? Которая начинается с «Ой». 17 по 22 стихи. 12 стиха. А 17 стиха по 22. Человек, у кого что-то беспокоит левый глаз, подобный на ячмень, или что-то такое у вас беспокоит левый глаз серьезно, и это что-то выходит с конца этого глаза, левого глаза, и подобное на ячмень. И если это вы положите руку, Господь еще исцелит этот глаз. 17 стиха. Народ, бывший с ним прежде, свидетельствовал, что он вызвал из гроба Лазаря и воскресил его из мертвых. Потому и встретил его народ, ибо слышал, что он сотворил это чудо. Фарисеи же говорили между собою: идите, видите ли, что не успеваете ничего. Весь мир идет за ним. 20 стих. Из пришедших на поклонение праздник были некоторые елены. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса». Филипп идет и говорит о том Андрею. И потом Андрей и Филипп сказывают о том Иисусу. Но особое внимание я бы хотел уделить вместе с вами сегодня на 19 стих. Но Бог не говорит, что по поводу одного человека. Он же вас исцелил. Помазание Божье зашло на вас 3-4 раза сегодня. У кого плечо болит, правое плечо. Но вы не принимаете веру в ваше исцеление. Начните двигать вот так эту руку, правую руку, и вы увидите, что боль это уходит. Просто принимайте. Дух Святой уже несколько раз прикоснулся к вам, он означает, что вы приняли. Двигайтесь по вере. И это оно начнет работать. Обратите особое внимание на 19 стих. Фарисеи же говорили между собой: видите ли, что не успеваете ничего. Весь мир идет за ним. Никуда не денешься. Поэтому я назвал эту проповедь именно так, как я назвал ее. Ой, весь мир идет за ним. Восклицательный знак. Фарисеи были в недоумении. Фарисеи это была группа людей, которые были образованными, которые имели влияние в обществе, на социальную, на политическую жизнь. Они имели огромную власть. Они имели власть в обществе, политической. Они имели власть влияния. Они имели власть знакомств. Но когда Иисус появился на сцене, он родился в простой семье столяра. Его папа Иосиф, или его, земной папа, не был знаменитым ничем. Его мама была молодая девица, 19-летняя, или сколько ей было. Без героизма. Но за ним, Иисусом, была какая-то невидимая власть и авторитет, которая привела весь народ Иисус ранул смутение. И весь мир, и все весь народ начал следовать за Иисусом без политических или общественных каких-то влияний. И эти люди, которые всегда думали, что они есть все во всем, которые думали, что от них весь мир зависит,
Которые думают, что они есть власть, имеющая мира этого, оказались в недоумении. Что же происходит? Мы не можем его остановить. Мы не можем его уничтожить. Кто он такой? Этот Иисус. Поймите, если весь мир идет за одним человеком, то для нас с вами это уже подсказка, что это непростой человек. Но я вам скажу кое-что о личности. О таких людях, за кем можно идти. Вы знаете, что не все люди подряд могут иметь влияние и власть, чтобы за ними следовали. Не каждый. Не за каждым мы с вами можем следовать. Правильно? Для того, чтобы контролировать массу, или для того, чтобы ты мог завлечь за собой людей, масса народа, для того, чтобы люди могли следовать за той или иной человек, за тем или иным человеком, он должен быть не просто человек, как обычно, он должен быть плюс того личностью. Только за личностью люди следуют. Что значит личность? Когда мы говорим в обществе обыденным словом. Личность, за кем следуют или будут следовать, это есть личность, в котором видно кое-что, которое я не вижу в себе и хотелось бы иметь. Напишите это. Я вам дам 2 критерии личности, которые возбуждают или побуждают людей следовать за ними. 2 критерии. Первое, для того, чтобы за тобой следовали народ или масса людей, народ, простые люди, обыкновенные люди, или интеллигентные, или образованные люди, должны видеть в тебе, в этой личности, кое-что, которые они знают и признают, что они не видят в самом себе. И которые они хотели бы иметь. Когда мы видим такого человека, который имеет что-то, которого я не имею, я даю себе отчет, что в этом человеке вот есть это качество, есть это дар, есть эта способность. И это мне нужно. Я хочу это иметь. Если я признаюсь в этом, тогда этот человек становится моим лидером. Автоматически. Я начну следовать за ним. Это с одной стороны. С другой стороны, можно также следовать за человеком, который есть личностью, когда другие люди видят, не просто видят, но понимают, что этот человек видит что-то, или понимает что-то, или знает что-то. Не просто имеет что-то, но он видит что-то, он соображает в чем-то, он понимает что-то, он видит кое-что, что я не вижу. Он понимает того, что я не понимаю. Он знает того, что я не знаю. Это разные вещи. С одной стороны, мы можем следовать за кем-то, который имеет что-то, власть, деньги, позиции, положение. Он имеет что-то. Люди следуют за ним. Или другой, мы можем говорить, это человек, допустим, пастор Сандей, он ничего не имеет. Даже у него машины нет. Дома у него, квартира у него нет. Но он знает что-то. Он понимает что-то. Он видит что-то, что я не вижу. Что другие не видят. Что другие не понимают. И я хочу разбираться в этом. Я хочу понять это тоже для себя. Разве не имеет власти? Не имеет денег? Не имеет влияния огромное? Но он что-то знает. И когда люди признают в эти вещи, они начнут следовать за ним.
І це чоловік просто не просто чоловік, він становиться личностью. Вот Иисус был таким. Он имел что-то, да? У него что-то было, которое другие не могли разбираться. И он понимал намного больше, чем все окружающие среды. И люди тоже хотели это понимать. Но поэтому фарисеи, когда они заметили, что весь мир идет за Иисусом, они поняли, что у Иисуса, следовательно, есть что-то, которого у них нет. И они поняли, что Иисус видит и понимает кое-что, что они сами не понимают. Поэтому они не могли его остановить. Слушай, самое большое богатство человека – это не всегда того, что ты имеешь, материальное богатство или физическое. Это то, что есть в тебе. Это в том, как личность ли ты или нет. Когда ты личность, когда за тобой будут личность и в Америке личность. Личность и в России личность. Личность и в Европе личность. Личность и в Африке найдет себя. Личности не пропадают. Правильно? Не пропадут. Не пропадают. Личности находят себя в любой ситуации и обстоятельствах жизни. Но когда Иисус нашел нас, допустим, Иисус нашел эти, которые ловили рыболовцы, Андрея и его брата Петра, и говорит им: следуйте за мною, и я сделаю вас ловцами душ. Они были бизнесменами, у них было, у них дело шло хорошо, пока, конечно, они не заглохли, пока это самое не пришло к банкротству, да. Но то, что они не могли понять, но они были кто-то, они были рыболовцами. Слушай, то, что у человека есть профессия, не значит, что он личность. То, что у человека есть работа, это его не делает личностью. Они были профессиональными рыбаками, но они были никем в духовном мире. Поэтому Иисус говорит, что следуйте за мной, и я, Иисус, сделаю вас кем-то. Я сделаю вас ловцами душ. Я только сделаю. Вот когда вы последуете за мной, тогда вы станете кем-то. Братья и сестры, многие из нас, мы во многом так же, как и эти ребята, обманывали себя долго. И думали, вот мы есть кто-то, когда мы были в миру без Бога. Вы знаете, в миру вообще-то все думают, что они есть, вот все, они есть кто-то великие. Вот значит я аспирантуру, значит закончил, значит я уже приехал. Или я профессором работаю, или кем-то еще. Слушай, пока ты не найден Иисусом Христом из Назарета, ты заурядный человек, ты обыкновенный, ты всего лишь человек. Но когда, даже если ты уборщица, даже если ты колхозник, даже если ты алкоголик, даже если ты наркоман, хоть если ты даже проститутка, кем бы ты ни был в миру, ты был кем-то или ты был не кем. Когда Иисус находит тебя, Он говорит: следуй за мной. И то, кем станешь ли ты кем-то или не станешь никем, будет зависеть от того, как ты будешь следовать за ним. Он говорит: следуйте за мной, и я сделаю вас. Вы думали, что он имел в виду только Петра и Андрея? No. За ним еще следуют миллиарды людей сегодня, и он все еще превращает все их кем-то, из никого в кого-то. Этот негр, 19-летний бывший 19-летним мальчиком, нашел Иисуса, услышал его зов. Следуй за мной, сделай тебя кем-то. Я даже не поверил в это. Я думал, я уже никем не стану.
не состоюсь. Но хорошая новость заключается в том, что Иисус не сказал: следуй за мной и сделай себя кем-то. Он говорит: я сделаю тебя. Это его творчество. Это его обязанность. Слушай, и не важно, насколько ты уже вычеркивал себя, не важно, насколько ты уже думал, у тебя вообще никакого шанса нет, когда Иисус находит тебя. И когда ты слушаешь его голос и следуешь за ним, он превращает из нищего тебя в кого-то. Говорит: следуйте за мной, и я сделаю вас ловцами человека. Я вас сделаю кем-то. Но личность нас заключается в Иисусе. Он есть автор жизни. Он есть создатель. И он единственный, кто способен кого-то понять и сделать человеком, и сделать личностью. Ты можешь быть президент страны и не быть личностью. Тебя все равно презирают. Ты можешь быть премьер-министр государства огромного и быть никем. И ты можешь быть простым колхозником в деревне. И Иисус приходит, и ты становишься уважаемым человеком благодаря Иисусу. Слушай. Поэтому, когда фарисеи видели Иисуса, они не могли понять, что тут происходит. Весь мир идет за ним. Остановите его. Вы ничего не могли сделать. Весь мир идет за ним. Потому что он личность. Он личность, который нес Бога. Евангелие от Иоанна 1:18. Откройте, пожалуйста. Евангелие от Иоанна 1:18. Бога не видел никто никогда. Единородный Сын, сущим неделающим, Он явил Бога. Тут это место Писания говорит о том, что Бога никто не видел. Все согласятся с этим. Даже фарисеи с этим согласятся. Бога никто не видел никогда. Но в том-то и дело. В том-то есть и специфика. В этом-то и есть специфика Иисуса, что отличало его от всех других людей, которые жили на земле до него. Никто не знал Бога. Никто не явил Бога. Мы были язычниками, до того люди были язычниками. Наши предки с вами поклонялись, камню. Некоторые люди поклонялись камню, некоторые поклонялись луне, некоторые поклонялись солнцу, некоторые поклонялись дереву. Люди поклонялись чему угодно, кому угодно, чему угодно. Люди догадывались о Боге. Даже еврейский народ, иудаизм, они смутно что-то знали об Иисусе, о Боге. Они знали о Боге, о Иегове, но они не знали Бога. Но слушайте, Иисус, он не просто знал Бога. В этой первой главе от Иоанна 1:1 написано: в начале было Слово. Слово было у Бога. И это Слово было Бог. И в 14 стихе этого стиха написано: и это Слово стало плоть. Иисус было воплощение Бога плоти. Это было Бог плоти. Он был сам, не просто личностью, он был сама жизнь. Иисус был сама жизнь. Его суть сама жизнь. Это было Бог плоти. Это было Слово, которое стало плоть. Иисус поэтому мог делать и понимал, и имел то, что никто до него не имел. Что он имел? Он не просто знал Бога, он был Богом во плоти. Бог вошел в плоть, чтобы понятным образом нашей природы с вами явить нам, каким должен быть Бог.
И какими потом должны быть его детьми. Мы с вами. Он показал нам, какой Бог есть. Вы знаете, почему люди следовали за Иисусом? Это вопрос волновал все. Простой человек, который родился, некоторые из нас, когда мы рождаемся, музыка играет. Когда мы рождаемся или когда мы родились, вечер устраивают. Или парти, пир устраивают. Праздник. Соседи ликуют. Но когда Иисус родился, никто не был в курсе. Он родился, даже он не нашел место в больнице. Роддом закрыт был. Для него не было места. Он был рожден как заурядный ребенок, вообще незаметным никем. Но через столетия и через тысячелетия весь мир следует за ним. За тем, который был рожден, как это, ясли. Представляете? До 30 лет мало кто его знал. Он играл с мальчиками во дворе. Бог платил. Но спустя 1000 лет, даже летоисчисление, даже само летоисчисление, 1900, это было благодаря его рождению. Весь мир изменился. Вся история, поколение изменилось. Даже летоисчисление перестало быть. И новое началось с его дня рождения. Что такое 1999? Это значит 1999 лет после рождения Христа. Это полный перевод. После рождения Христа. Это то, что обозначает. И в 2000 года страны Востока, некоторые страны Востока, которые использовали другие, Китай и так далее, которые использовали другие летописи, они теперь даже переходят на день рождения Христа. Поэтому, когда мы говорим 2000 года и так далее, чего мы считаем? Рождение Христа. Это не важно, мусульман, не мусульман, буддист, не буддист. Все преклонились колени перед этим, который родился ясно. Все человечество поклоняется ему. Весь мир будет отмечать 2000 года, 2000 лет. Чего? Рождение Христа. Все человечество, в самом глухом деревне, Иисус. Это сама суть жизни. Братья и сестры, но тут, когда он еще жил на земле, фарисеи думали, кто он такой? Почему люди за ним идут? Почему за ним следуют люди? Потому что каждый человек, каждый из нас, ребята, братья, слушайте меня, каждый из нас, мы желаем видеть реальность. Мы хотим знать истину. Где истина? Этот мир полный фальшем. К сожалению, фальшь наполняет этот мир. Обман. Не настоящий. Люди хотят мир и покой. Придумали для нас снотворное. Придумали для нас снотворное. Фальшь. Но когда ребенок спит без снотворное, это ангельский сон. Мы хотим радоваться. Придумали нам это самое. Водку и самогон. Фальшь. Истинная радость идет от души человека. Без этого дела. Мы хотим расслабиться. Дьявол придумал нам сигарету. Дышай. Дыши себе кураку. Легкий. И задыхайся затем. Фальшь. Но люди принимают. Весь мир наполнен фальшем и обманом. И тогда тоже, везде тоже, мы хотели Бога нам дали поклонение камню и луне и солнце. Мы хотели Бога нам говорят, какой Бог гонит за долларом.
И мы думали, вот это то, что, за что я живу, ну что делать, заработать, ну что делать. Никуда больше не денется, куда, ну что делать. Мы хотели любовь, нам приложили секс. Голливуд приложили. Весь мир понял фальшью. Весь мир наполнен фальшью. Люди всегда хотели настоящее. Люди всегда хотели реальность. Весь люди, крики каждой души, крики каждого сердца, это за реальность. Где настоящее? Где настоящий мир? Где настоящий покой? Где настоящая любовь без обмана, без измена? Где настоящее, Боже мой? Где настоящее? И когда люди пришли, они увидели настоящего Иисуса. Я вам скажу. Они отбросили от себя закона Моисея. Они отбросили от себя Левит и Исроды Второзакония. Они отбросили закона Фарисея. Они отбросили от себя то, что говорили и учили их до того времени Задукеи. Они отбросили учения книжников. Они все отложили в сторону и начали все следовать толпой за Иисусом. Они хотели его остановить. Они пытались его убить. Не могли убить. Люди все равно шли за Иисусом. Люди видели в Иисусе выражение Бога. Вот того, кого они искали. Потому что никто не видел Бога до того. Он явил Бога. Как он явил Бога? Он не говорил, вот я пришел явить вам Бога. Нет, он проповедовал. Все, что он говорил, это было все. Как Бог выглядит на самом деле. Люди видели, что да, это истина, все. Нет спора, никто не хотел спорить. Люди просто поняли, это истина. Все, что он делал, люди знали, что нет, это все, это такой Бог есть. Допустим, Евангелие от Иоанна, 8 глава, с 1 стиха по 9, там привели к нему к Иисусу, как ее, блудницу. Сказали, мы ее поймали прямо в действии, в грехе. Мы ее поймали под мужчиной. И по закону ее должны забросить камнями. То есть люди думали, Бог есть такой. Бог есть суд. Бог есть обвинение. Бог есть... Просто Бог хочет всем рассказать. Весь мир, когда думаю о Боге, они боятся. Бог хочет меня наказать. Я же грешник, значит мне страшно встретиться с Богом. Мне надо убежать от Бога. Он меня вот сейчас накажет. Вот у меня сейчас пошлет суд. Они пришли к Иисусу. Это и был Бог воплоти. Как Бог смотрит на грешника. Вот настоящий грешник. Ее поймали под мужчиной. В действии. Конкретно в акте. Что нам делать с нее? Ну, настоящий грешник. Лучшего не поймешь. Прямо в действии. Если бы вы привели ее в фарисею или в какую-нибудь церковь тогда, они бы сказали наказание. Все. Побейте ее камнями. Но Иисус был выражение Бога воплоти. Это был Бог. Он все его поступки, это было то, что делал бы Бог. Все его слова, это было то, что сказал бы Бог. Что бы Бог хотел сказать в это время? Но они не знали, что Иисус это Бог. Они думали, что Иисус тоже скажет, молодцы, ребята. Вы привели мне блудницу, наконец-то я ждал, чтобы разбираться с этими блудниками и блудницами этого века. Я их все сейчас разгону. Надо не только побить камнями, расстрелять. Они думали, это то, что Иисус скажет. Но Иисус, помните, Он есть выражение Бога во всем. И когда они привели ее, что же Бог скажет? Если вы хотите знать сегодня истину, если я хочу знать истину, не то, что церковь говорит, не то, что религия говорит, но истина. Где же истина? Мы хотим настоящее. Мы все ищем настоящее. Где настоящее? Действие Иисуса показывает нам настоящая истина. До слова Иисуса показывает настоящая истина. Итак, как Бог смотрит на блудниц, на блудников, на грешников всего нашего мира. Как могу знать, как могу для себя это выяснить? Что Иисус сказал, привели к нему грешника. Он сказал, вместе побития камнями дается тебе дочери и Авраама прощение. Иди и не греши больше. Иди и не греши больше.
там Божье мнение о тебе. Многие из вас, вы уже перечеркнули себе. Я уже никем не стану. Я уже никто. Я грешник. Я уже согрешил столько. Что Иисус принес нам? Он принес нам, чтобы донести до нас, что не то, что люди думают, есть мнение Бога. Мнение Бога все заключено в Иисусе. Мнение Бога все заключено в Его заповеди, в Его проповеди. Он не хочет убить, Он хочет миловать. Он не хочет уничтожить, Он хочет спасать. Он не хочет отлучить, Он хочет объединить. Он не хочет ненавидеть, Он хочет любить. Бог есть любовь. Вот величайшее откровение, которое Иисус есть для человечества. Они думали, вот грешник. Мы поймали ее, убить. Что Бог думает о грешнике? Помилуй ее. И не греши больше. Ты прощен, ты очищен, ты прощена, ты очищена. Теперь иди и не греши больше. Как? Ну как? Я не заслужил это прощение. Я заслужил камни. Я заслужил смерть. Господи, неужели это со мной? Милость. Вот что Бог думает. Бог есть любовь. 9 глава Евангелия от Иоанна, 1 по 3 стихи. Встретились с слепым человеком. Когда они его увидели слепого, они думали, что Иисус, Бог, именно Бог всемогущий, сделал его слепым. Если он уже, раз он слепой, это Бог его наказывает. И когда они пришли к Иисусу, они не хотели сказать, что Иисус исцелил. Они хотели знать, за что он слепой. Господи, какой грех он совершил? Кто совершил грех? Он или его папа, или мама? Или его родители? Кто? Вот как люди делают. Люди копаются в свое прошлое. Люди копаются в том, что делали вчера. Люди хотят найти доказательства. Почему тебе доказать, чтобы тебе как-то доказать, что ты не заслуживаешь милость? Ты вообще никто. Чтобы потоптать человека, потоптать его до безнадежности, затоптать его до низа, затоптать его, что, видите, он же грешный, он слепой, это уже достаточная трагедия. Они еще приводят к Иисусу, он сам загрешил. Кроме того, что он уже слепой, они еще хотят, чтобы Иисус его обвинил, что он грешник. Или его мама, или папа обвинил, что они грешники. Иисус говорит, нет, не в этом вопрос. Не в этом вопрос, кто загрешил. Не в этом вопрос, кто загрешил. Не копаться в том, кто виноват. Теперь надо сделать человеку хорошо. Надо, чтобы человек начал видеть свет, как я с вами видим свет. Надо, чтобы человек начал видеть собеседника, как я с вами видим собеседника. Надо, чтобы глаза человека открылся. Не в этом вопрос, кто загрешил. Надо человеку сделать хорошо. Что такое Иисус? Выражение Бога. Оказывается, когда у меня есть беда какая-то, проблема какая-то, слепота какая-то в жизни, какая-то обстоятельство. Вопрос не в том, сколько абортов я сделал. Вопрос не в том, сколько грехов я наделал. Вопрос не в том, не в этом Иисус, не в этом Иисус хотел выражаться. Не в этом Бог хочет сказать. Не об этом Бог хочет подчеркнуть. Что ты такой негодяй, ты такой сухой. Нет, это не есть воля Божья. Что есть воля Божья? Иисус есть воля Божья. Его действие говорит нам, как бы Бог действовал. Его слова говорят нам, что и Бог бы сказал. И что бы Бог сказал в этой ситуации? Кто виноват? Бог говорит через Иисуса. Не в этом дело. Дело в том, что нужно ему делать хорошо. Пожалуйста, не надо копаться в том, кто виноват. Пожалуйста, давайте сделаем его зрачим, чтобы прославилась дела Божья. Во всем Бог хочет. Если кому-то плохо, Бог хочет его делать хорошо. Вот откуда я знаю, что это воля Божья исцелить тебя. Вот откуда я знаю, что Бог хочет, чтобы нам было лучше. Я всегда говорю, если ты приходишь в эту церковь, ты пришел к твоему ответу. Если ты пришел сюда, все. Ты уже 50%, твоя судьба решена на 50%. И если ты еще последуешь за Богом дальше, все.
Откуда мы знаем, что Бог хочет сделать человека здорового? Откуда мы знаем, что слепого Бог хочет открыть глаза? Потому что мы видим Иисус. Он не обвиняет, что ты загрешил. Конечно, кто не грешен? Все грешны. Иисус знал, что этот человек грешен. Иисус знал, что его папа грешен. Иисус знал, что его мама грешен. Но Иисус как бы отмахнул это левой рукой. Слушай, это не важно. Ему плохо, давайте ему поможем. Давайте прославиться Божье рулила в нем. Дай аплодисменты Иисусу. И скажите мне, дорогие, как не идти за таким человеком? Ну как не идти толпой за таким Иисусом? Потому что когда люди видят такие отношения, они говорят, оказывается, такой Бог есть. Оказывается, что Бог не есть суровый, судья, угрозный. Бог не садист. Оказывается, Бог милующий. Оказывается, Бог милосердный. Оказывается, что Бог сострадательный. Оказывается, что Бог беспокоится обо мне. Боже мой, почему я это не знал? Оказывается, что Бог хочет, чтобы мне было хорошо. Боже мой, кто меня обманул? Почему я это не знал? Оказывается, что Бог хотел открыть мои глаза. Боже мой, кто меня обманул? Почему я это не знал? Вот почему, когда люди открывают для себя настоящего Иисуса, когда они открывают себя настоящего Бога, Его воля для них, что Он хочет для них, как Он хочет для них, они все следуют за Иисусом. Вот почему нельзя было остановить людей. Вот почему нельзя было отвлечь людей от Него. Вот почему весь мир идет за Ним. И его противникам оставалось просто сказать, ой, весь мир идет за Ним. Братья и сестры, мой вопрос заключается не в том, что было вчера. Братья и сестры, мой вопрос заключается в этом. Если мы хотим, чтобы весь мир шел за Иисусом, как Он шел вчера, нам надо показать людям настоящего Бога. Братья и сестры, где теперь нам найти такого Иисуса доброго? Где теперь нам найти такого Иисуса милосердного? Где теперь нам найти такого Иисуса исцеляющего? Где теперь нам найти Иисуса, который не будет бросать на камнями, но который скажет, иди, больше не греши. Где теперь нам найти Иисуса, который скажет, не ты грешен, не твоя мама или папа, откроем тебе глаза. Где нам найти такого Иисуса теперь? Он во мне, Он в тебе. Иисус в каждом верующем. И почему, и как мы можем так сделать, чтобы мир шел за Ним, когда мы проявим настоящего Бога, настоящего Иисуса, когда мы расскажем, что таков Иисус, как Он выглядит, когда мы будем делать дела Иисуса, то, что Иисус делал вчера, Он теперь делает через меня, то, что Иисус делал позавчера, Он сейчас делает через тебя. Братья и сестры, если мы хотим, чтобы Украина покаялась, братья и сестры, если мы хотим, чтобы весь мир шел за Иисусом, нам надо показать им настоящего Иисуса. Не думай, что ты никто. Я уже сказал. Иисус делает нас кем-то. Мы уже с вами пошли за Иисусом. Мы уже начали следовать за Ним. Мы кто-то. Ты есть больше, чем ты думаешь, что ты есть. Я сказал, два критерия, чтобы за кем-то следовали. Когда человек знает чего-то, что другие не знают. Или понимает чего-то, что другие не понимают. Или когда человек имеет что-то, чего другие не имеют. Ты имеешь что-то, что мир не имеет. Я и ты понимаем что-то, что мир не понимаем. Мы достойны того, чтобы люди следовали за нас. Мы имеем того, что сделает их глаза открытыми. Мы можем сказать им, что им делать, чтобы они получили не камни, а прощение. Мы знаем, что есть Бог, который любит. Мы знаем, что есть Бог, который прощает. Мы знаем, что есть Бог, который спасает. Он спас нас. Он живет в нас. Это не рассказ. Иисус в тебя есть. И его крики душу Иисуса,
Это как бы мне хочется, чтобы весь мир опять знал, что есть настоящий Бог и каков Он. Сегодня Пасха. Люди думают, что они отмечают Пасхи Иисуса. Они думают, что они отмечают жизнь и воскресение Иисуса. При этом пьют еще больше, говорят праздник. Где же настоящий Бог? Кто меня заблудил? Кто меня обманул? Где настоящий Бог? Мы-то с вами знаем, где настоящий Бог. Что праздник воскресения это не праздник водки. Что праздник воскресения это не время устроить очередную драку. Что праздник воскресения это не просто перекрасить яйца и пискать молоко, это хлеб. Праздник Пасхи это больше того. Это победа жизни над смертью. Это победа здоровья над болезнью. Это победа здравия над немощью. Боже мой, кто покажет нам настоящего Иисуса? Боже мой, где Иисус библейский? Боже мой, кто покажет нам этого Иисуса из Назарея? Кто покажет нам, где Он? Где Иисус по-настоящему? Кто покажет нам спасающего Иисуса? Кто покажет нам избавляющего Иисуса? Где Он, настоящий Бог? Мы знаем, мы имеем ответ. Он в нас живет. Он спас нас. Где Он? Вот вопрос, который весь мир спрашивает. А Иисус от Луки 12:49 говорит подобные слова. От Луки 12:49. Дорогой мой братья и сестры, если вы уже пошли за Иисусом, если вы уже спасены Богом, я умоляю вас, будьте серьезными. Нам с вами нельзя тратить век наш. Нам с вами нельзя тратить всю жизнь нашу. Нам с вами нельзя сидеть на месте и быть одной ногой в миру, одной ногой в церкви. Мир гибнет. Мир забрасывает людей камнями. Братья и сестры, религия гибнет людей. Вместо того, чтобы спасать, спрашивает, кто виноват. Братья и сестры, мир гибнет в болезни, немощи, в муках. Братья и сестры, без надежности и без помощности гибнет душу человеческую. Мы это знаем. Читайте слова Иисуса. И 12:49. Огонь пришел, я неизвесть, на землю, и как желал бы, чтобы он уже возгорелся. Боже мой, слушайте зов Иисуса. Как желал бы. Как желал бы. Как желал бы. Как желал бы, чтобы этот огонь, который я принес на землю, возгорелся. Люди обо мне говорят повсюду сейчас на Украине. От правительства до простого гражданина, от президентской администрации до мэра администрации. Все знают, что такое Sunday. Все знают, что такое слово веры. Но это ерунда, это ничего. Пока вся Украина не пойдет за ним. Братья и сестры, пускай люди не увидят Божий Sunday. Пускай люди поймут, что Иисус Христос, который в Sunday в каждом из нас. Пускай Sunday наполнит всю страну 5000 все членами церкви. Пускай каждый из нас станет радикальными для Иисуса. Ради этого, чтобы люди знали настоящего Бога, я готов быть радикалом. Ради этого, чтобы люди познали настоящего Господа и Спасителя, милующего и спасающего, я готов был фанатиком. Ради этого, для того, чтобы люди познали, что есть Он тот, который возлюбил настолько, что отдал свою жизнь, отдал самое дорогое, чтобы доказать самому вратительному грешнику, что он любит его, что он хочет его спасти. Он отдал ради этого только, чтобы спасти самого последнего грешника. Он отдал жизнь, самое дорогое. Для кого? Для грешника. Есть выход. Вот наши крики.
Есть Бог на земле сегодня, вот наши крики. Бог, не Бог вчерашнего дня. Иисус не жил только в Палестине, Он живет на Украине сегодня. Бог не просто тот, который 2000 лет годовщину день рождения мы отмечаем. Боже мой, Он живет в каждом верующем. Кто даст нашему миру это знать? Этот огонь, который Он принес на землю, то его возгорит на всю землю. Вот огонь принес я на землю. Огонь принес я на землю. Как желал бы, чтобы он скорее возгорелся. Кто возгорит этот огонь? Мы должны возгореть этот огонь. Что мы делаем с огнем Духа Святого, который в нашей душе? Кому мы говорим для Иисуса? Кому мы проявляем слова Его? Братья и сестры, огонь принес Иисус. И Он говорит на небе. Он говорит на троне. Боже мой, огонь принес. Как желал бы, чтобы моя церковь поняла это. Как желал бы, чтобы мои дети это поняли. Если мы это поймем, мы проявим Иисуса на работе. Если мы это поймем, мы будем проповедовать Иисуса на улице. Если мы это поймем, мы будем исцелять больных, спасать людей, молитву покаяния в больнице, везде. Если мы это поймем, люди побежут к Иисусу. Деяния апостолов 4:13. Апостоли поняли это. Они носили Иисуса как гордость. Их били, их убивали, их над ними издевались. Но они гордились только одним. Что они знают Иисуса, что они живут с Ним, что они имеют Его, и что они могут Его показать людям. Братья и сестры, Боже мой, давайте сделаем что-нибудь, чтобы Украина спаслась. Боже мой, давайте этот праздник Пасха не будет только поводом для очередное опьянение. Давайте сделаем что-нибудь, братья и сестры, чтобы слава Господня наполнила на эту страну. Давайте сделаем что-нибудь, чтобы кому-то было понятно, что есть надежда в этом мире. Что не все только плохо, что не все только одна темнота, что есть свет концептуальный. Давайте дадим людям знать, что есть Бог на небе, который оживляет, который воскрешает самые мертвые ситуации. Апостолы, когда они это сделали, Бог был с ними, и люди видели в них Иисуса. 4:13. Видя смелость Петра и Иоанна, и приметивши, что они люди не книжные и простые, они удивлялись, между тем узнавали их, что они были с Иисусом. Эти люди были не книжниками, они были простыми людьми, они были рыбаками и необразованными людьми. Но потому что они знали, кого они приняли Иисуса. Они ходили с Иисусом. Они гордились тем, что они имеют Иисуса. Они распространяли Иисуса повсюду. Настолько сильно, что люди другие, грамотные и другие, которые видели их, сказали, да, вот эти на самом деле были с Иисусом. Это то же самое, что Иисус делал. Он был с Богом Отцом в начале. Но когда Он был здесь во плоти, Он явил Бога Отца. Люди видели, что Бог в Нем. Когда апостолы были с Иисусом, они настолько были наполнены Иисусом и горели им, и распространяли Иисуса повсюду, что люди видели, да, и эти были с Иисусом. Мы тоже спасены Иисусом. Мы живем с Иисусом. Насколько мы явим Иисуса, являем Иисуса. Боже мой, что мне сказать? Помоги мне это донести до Твоей церкви. Ой, весь мир идет за Ним. Это была правда во времена Иисуса. Весь мир шел за Ним. Но за нас никто сейчас не идет. 5-4 миллиона в Киеве. У нас только пару тысяч, и мы гордимся этому. Горе нам. Мы ничего не делаем. Я был здесь вчера. Мне так обрадовалось. Я стоял там на балконе, и я видел около 1000 молодежь здесь. Молодежь, я не мог поверить своим глазам. От 12 до 30. Молодые люди, они бегали, прыгали здесь, прославляя Иисуса. И я говорю, это благодаря тому, что у кого-то мысль, план хороший, тактика пришла в голову. Он применял это в действие,
и Елизаветом битком. Молодыми людьми, молодежь, маленькими людьми, которые славят Иисуса. Не колятся, не пьют. Все церкви были здесь вчера. Центр христианской жизни, пятидесятники, баптисты наши. Я говорю, если бы идея какой-то хорошей придет кому-то из нас, чтобы наклеить все автобусы, троллейбусы, что-нибудь хорошее, чтобы кто-то бы пошел договориться. Чтобы телевидение кто-то пришел, меня запретили проповедовать. Я говорю, Боже мой, почему не найти кого-то, кто мог бы огненно тут же проповедовать, чтобы они сказали, мы думали, что мы избавились от Sunday, оказывается, он не ушел. Он превратился в какую-то белую кожу. Как хотелось бы, чтобы кто-то понял эстафету и побежал. Как хотелось бы, чтобы кто-то взял этот огонь Иисуса и поскорее разгонял бы его. Распространял бы его. Придите ко мне со всеми своими планами, чтобы мы могли показать Иисусу этому миру. И чтобы этот мир, весь мир мог пойти за Иисусом еще раз. Давайте придумаем разные способы проповедования Иисуса. Давайте придумаем разные системы, как нам показать Иисуса нашему поколению. Давайте будем фанатиками, давайте будем накрывать все школы, институты, везде, что Иисус живой. И потом, может быть, сначала они нас будут ругать, сначала они нас будут ненавидеть, но потом они будут благодарить нам. Что спасибо, что вы показали нам настоящего Иисуса. Откройте опять Евангелие от Иоанна 12, 17 по 22 стихи. 17 стихи сначала. Народ, бывший с ним прежде, свидетельствовал, что он вызвал из гроба Лазаря и воскресил его из мертвых. Заметьте себе, что делал народ? Что делал народ? Свидетельствовал. У кого-нибудь есть свидетельство здесь сегодня? Только у 3 человека, у 3 человека. У кого-нибудь есть свидетельство здесь сегодня? Народ, бывший с ним, они были с Иисусом. Они видели того, что он творил. И они свидетельствовали. Этот брат был в Одессе, где он. Видел и слышал хорошее свидетельство, и пришел сюда в Киев свидетельствовать об этом. Если бы я был на твоем месте, я бы пошел дальше. Где бы у меня не была возможность, на телевидении, повсюду, я бы рассказал эту историю. Что есть Бог, который жив и милосердствует. Слава Богу за таких. Народ, бывший с ним. Давайте воспользуем все возможности. Возможности, невозможности, вовремя и не вовремя, чтобы свидетельствовать о нем. Что есть надежда во Христе Иисусе. Что есть жизнь во Христе Иисусе. Сейчас у меня есть список около 200 городов Украины, где нету ни одной церкви. Я хочу начинать церковь повсюду, но у меня некого. Все люди здесь сидят в Киеве. Никто не хочет покинуть Киев. Ко мне обращаются с письмами со всей Украины. Пожалуйста, приедьте к нам. У вас хорошо в Киеве. У вас кто-то проповедует, кто-то понимает Библию, а я ничего не понимаю. Слава Богу за жену батюшка. Где она? Она есть? В электричку ушла. Она была женой батюшкой. Что? Есть. Она есть женой батюшкой. И вы знаете, что она сделала? Когда она приехала сюда в Киев, Бог ее исцелил. Бог ей показал, насколько он чудесный. Вы знаете, что она сделала? Она поехала в свое село, взяла дворец культуры и начала проводить, батюшка проводит службу в храме, она проводит службу во дворце. Она в доме батюшки живет. Она есть ее, он мог ее убить. Она не побоялась. Сейчас у нее больше прихожане, чем у батюшки. Давайте загоримся желанием показать миру, что Бог есть живой. Целый мир не понимает, какой Бог. Мир не понимает, кто он такой, не разбираются, никто не разбирается. Они думали, Бог это
очередной праздник. Я не плакал сегодня утром, когда мама, чудесная женщина, она здесь у нас поет в хоре. Она проповедовала сыну. Сын был здесь в четверг, но он не покаялся. Она пригласила 1000 раз мужа в церковь сюда. Он приходил, но он выпивал, продолжал выпивать, не понял ничего. И Пасха Иисуса пришла, они запили обои. И сын, и отец. Драка началась, отец взял нож и добил сына до смерти. Теперь бедная женщина, сын в морге, муж в тюрьме. Потому что не дошло до них настоящего Иисуса. Братья и сестры, это то, что мы знаем. Сколько ситуаций, где мир погибает, где мир заблуждается, где мир пропадает. За Иисусом шли. Написано, весь мир идет за Ним. Скажут ли это в наше время, братья, что весь мир идет за тебе, за мной, за нами, за Иисусом сегодня? Скажут ли это на Украине, что весь мир идет за Ним? Скажут ли это в Киеве, что весь мир идет за Ним? Иисус больше не придет сюда проповедовать. Это нам уже нужно это делать. Скажут ли это или нет, от нас уже зависит. Покажем ли мы Иисуса народу? Чтобы люди не просто погибали бесцельно так. Чтобы люди не попадали в тюрьму бесцельно так. Чтобы люди просто не попадали в больницы, как они попадаются. Чтобы люди знали, что есть живой Бог. Бог на Украине. Он не в Палестине. Вы бы сказали, у вас нет деньги на дороге. Он здесь на Украине. Он не в Иерусалиме. Чтобы паломничество устроить. Он здесь на Украине. Огонь принес я на землю. Как хотелось бы, чтобы возгорелся. Как хотелось бы, чтобы возгорелся. И тогда наркоманы увидят, что есть кайф на самом деле. Не фальшь. И тогда алкоголики увидят, что есть настоящее, что они там получают. Удовольствие, но не в алкоголе. Я сказал вам, что Иисус есть выражение Бога. И самый большой способ, как Иисус показал Бога, это то, что Он отдал свою жизнь. Бог отдает свою жизнь. Бог отдает свою жизнь, чтобы показать миру, что только приди, только не иди в ад. Иезекииль, 33 глава, 11 стих написано, почему вам гибнет? Откройте кто-нибудь. Бог не хочет, чтобы кто-то погиб. Ради того, чтобы никто не погиб, Бог готов отдать свою жизнь. И Он отдал эту жизнь, чтобы никто не пошел в ад. Он говорит, Боже мой, не идите в ад. Найдется ли кто-нибудь здесь, кто будет кричать по телевидению, не идите в ад, киевляне. Найдется ли кто-нибудь здесь, кто будет кричать по радио, по газете, повсюду, не идите в ад, мои земляки. Украинцы, не идите в ад. Украинцы, не идите в ад. Иисус не хочет убить никого. Бог не есть судья страшный. Каждый человек, кто идет в ад, он это сделает, потому что он отверг Божью жертву. Каждый человек, кто идет в ад, пойдет туда, потому что Бог, он не обращает внимание на зов Божий. Но Бог не заинтересован в погибели человека. Бог не хочет, чтобы никто не погиб. Скажи им, живу я, говорит Господь, не хочу смерти грешника, но чтобы грешник обратился от пути своего и жив был. Обратитесь от злых путей ваших. Для чего умирать вам, дом Израилев? Для чего? Это зов Божий, это воля Божья. Для чего вам умереть, дом Израилев? Бог не хочет смерть грешника. Пожалуйста, не умери. Пожалуйста, не иди в ад. Бог не хочет смерти грешника. Для чего бы вам умереть? Вот чего мир не слышит. Вот чего Украина не слышит сегодня. Вот чего Киев не слышит. Что Бог не хочет смерть грешника. И для того, чтобы грешник ни один не погиб, Иисус пошел и отдал свою жизнь за них.
Agora, senhor, sobre tem nenhuma, sobre vem para slip ad, sobre vem para gibli, senhor, já levas. E onde estás dela? Давайте все преклоньте ваши голову. Закройте ваши глаза.